связаны с высвобождением кинетической энергии то есть происходит удар и вследствие этого удара происходит падение тела и это уже травма плюс попадение в тело предметов осколков и тел других людей вот почему характером травм при взрыве чаще всего является черепно-мозговая травма, то есть попадение на тело человека, на его голову каких-то предметов. И, соответственно, это может быть черепно-мозговая травма открытая и закрытая. Это повреждение внутренних органов, полостные повреждения грудной клетки и, соответственно, брюшной полости. Это травматические ампутации и кровотечение из конечностей рук и ног. Вот это основное, что происходит в официальных взрывах. Наша с вами задача прежде всего посчитать количество людей. И здесь есть очень простой принцип. Наша задача оценить, первое, уровень сознания человека. Значит, если он в сознании, то он жив. Если же он без сознания, оценить его дыхание. Если он дышит, то у него бьется сердце, и этот человек опять-таки жив. После этого обеспечить проходимость его дыхательных путей, переворотом аккуратно навык мы продемонстрируем и перекрыть кровотечение с помощью жгутов и давящих повязок. Это весь объем, который необходимо выполнить в эпицентре взрыва. Больше ничего сделать не нужно.